Николай Гумилев, театр. Все мы святые и воры, из алтаря и острога. Все мы смешные актеры в театре Господа Бога. Бог восседает на троне, смотрит, смеясь на подмостки. Звезды на пышном хитоне, позолоченные блестки. Так хорошо и привольно в ложе предвечного света. Дева Мария довольна, смотрит, склоняясь в либретто. Гамлет? Он должен быть бледным. Каин? Тот должен быть грубым. Зрители внемлют победным, солнечным ангельским трубам. Бог, наклонясь, наблюдает, к пьесе он полон участия. Жаль, если Каин рыдает, Гамлет изведает счастье. Так не должно быть по плану. Чтобы блюсти упущение боли глухому титану, верил он ход представления. Боль вознеслась горою, хитрой раскинулась сетью. Всех утомленных игрою хлещет кровавою плетью. Множатся пытки и казни, и возрастает тревога. Что, коль не кончится праздник в театре Господа Бога?